подбросить сомнения, ведь я предлагаю вам звание, бриллианты, угодья, имение. Огромное состояние. Отбросить сомнения. Именно так. Он в обществе высшем известен и не нарушает устой. К тому же не глуп он и честен, и в общем любви-то достоин. Любви он достоин. Но только не ты. Вы думаете о нем, об этом диком звере? Он не зверь. Он узнал этот портрет. Это портрет его дяди и тети, которые погибли. Неужели этот тип мой кузен? И значит он. Настоящий убийца! Нужно скорее выбираться отсюда. Эсмеральда! Эсмеральда! Всем дайте нам